Спортсменов приветствуют в абсолютной тишине. Вместо музыки – минута молчания. В стране траур. Даже сами бои проходят без особого накала. Причина – не только трагические события под Смоленском. Дорога до Саратова вымотала боксеров сегодня мы дали старт. Вот, конечно, в связи с трагическими событиями вчерашними, которые у нас, вернее, в субботу, которые были у нас под Смоленском. 50 побед за три года по подсчетам Нижата Шихиева – это все равно скромный результат. Есть на кого равняться. Юный спортсмен считает своим кумиром Майка Тайсона. Признается, быть боксером сложно, от многого приходится отказываться. За рингом тоже бои, соревнуются пары разные весовые категории, да и возраст не одинаковый. Это не просчет судейской коллегии, просто тренеры дают уроки спортсменам перед поединком. Спортсмены, которые вышли и участвуют в первенстве России, здесь нет слабейших, здесь есть люди, которые готовы ради победы все отдать и положить все на алтарь победы. И я думаю, что очень хорошая награда принять участие в первенстве Европы. Точным ударом прямо в цель. Годы упорных тренировок не прошли даром. Спортсмены сражаются за возможность попасть на первенство Европы, которое пройдет в Москве уже через месяц. Кто завоюет право боксировать на международном рынке, пока неизвестно. В запасе у боксеров еще пять соревновательных дней. Мария Смирнова, Олег Бирюков, ТВ-центр Саратов.